Для того, чтобы изготовить сигареты Критек, нам нужна гвоздика. Хорошая гвоздика какая-нибудь. Желательно на развес покупать ее. Вот, можно еще добавить туда немного корицы. Вот я бадьян тоже немножко добавляю. Бывает вот такое количество гвоздики. Вот такой кусочек бадьян. И корицы тоже можно немножко. Вот. Такую кучку надо будет измельчить. Также табак нужен. Можно купить, в принципе, в любом специализированном магазине, который занимается табачной продукцией. Вот табак лучше, конечно, купить обычный табак без всяких добавок химических, просто без всяких, обычный табак. Вот машинка, машинка, для забивания гильз. Табак сюда ложится, да? И вот сами гильзы. Вот кастрюлька, в которой я буду сейчас мельчить гвоздику и там корицу, бадьян в очень малом количестве по сравнению с гвоздикой. То есть все сюда я насыпаю. Не пользуюсь кофемолкой, так как у меня ее нету. Ну и я пробовал молоть в кофемолке. То есть она все очень мелко молит, и вкус получается не такой. Я это делаю все, измельчаю все таким способом. Все это камнем измельчаю, чтобы оставались такие, не совсем мелкие, но не совсем крупные кусочки. Вот я измельчил гвоздику, и теперь я буду смешивать с табаком. То есть табака я беру где-то в 2 раза больше, если так. То есть на вот эту кучку гвоздики, да, которую там примерно я беру еще, то есть 2 части табака. То есть в общем, из всего, чтобы она занимала 1/3. То есть, где-то в граммах, да, там считать. Вот я беру просто так на глаз, то есть иногда добавляю побольше, иногда поменьше. То есть, как мне хочется именно, да, там, чтобы было побольше гвоздики, чтобы поменьше. То есть, это уже каждый как хочет может добавлять, вот, и все вот это вот я опять в кастрюльку все это смешиваю, табак с гвоздикой. Все, смесь Критек готова. Теперь остается сделать ее сигаретой.
Вот, забиваем в машинку вот эту смесь Критек. Берем гильзу. Все. Сигарета Критек готова.